Всем здравствуйте. Как видите, 250 оборотов, подача маленькая. Резец дает съем. Съем небольшой, всего лишь 2 десяточки. Но самое главное, что хотел бы показать. Берем напильник. И пытаемся царапать. Царапать эту сталь. Столкнулся был с такой работой, что бывает каленая, бывает цементированная, но эту заразу не брала ничего. То есть просто хорошо закаленная сталь, которую резец просто садился и не брал. А сейчас идет стружечка, это уже второй проход. То есть резец вполне выставит. Это секрет древний, просто я об этом не знал. Вот. Узнал, решил поделиться с вами. Касторовое масло, которое продается в любой аптеке. Смазывайте резец, и он по каленому идет. Ну, практически как по маслу. То есть метод древний, но те, кто о нем не знал, будет полезно. Попробуйте, рекомендую. Удачи вам.